Как он будет реализован, это уже не только как угодно. Бесплатный интернет, правильно я, я понимаю? Да. Или новый компьютерный класс? Ну, подключаем школу к интернету, то как правило, если есть возможность. Если нет, радиоканал разными способами, чтобы школа была на связи обеспечиваем им полный сервис. Но в первую очередь у нас интернет. Я понял. За счет э, какой счет э, за, за, э, какой, э, за какие средства будет весь персонал, будет вся эта компания удерживаться? Это же представьте, какие сервера в, каждой, в каждом городе. Э, на, на самом деле здесь вопрос реализации себестоимость, это работы провайдеров. Там от полторы до пяти тысяч гривен в среднем. Если сельская школа какая-то очень отдаленная, там пять тысяч гривен, может быть, радиоканал какой-то. А для того, чтобы у школы был постоянный интернет, это, по сути, вообще копейки, которые не накладны провайдеру. Но они окупаются за счет рекламы этого же провайдера, который Понял. будет предоставлять интернет в школе. Хорошо. А дальше Ребята. мы уже предоставляем платные услуги, которые легко покрывают этот проект. То есть, если есть интернет в школе, то у них есть потребности на все остальные. Там компьютеры, обслуживающий персонал, техника. А системный интегратор наши партнеры чем, а из чего я вышел вот. и таким образом мы убиваем по тендерным вот этим вот коррупционным схемам остальных там э, и остальных всяких поставщиков, псевдопоставщиков ну, смотри, если э, вы планируете привлечь бюджетные средства в любом случае будет э, прозора то есть э, поняли все да. все все торги то есть ну, полностью будут там и, но опять таки э, если это бюджетное средство там настолько все, ребят, объявляется тендер, практически который прописан под того человека, понимаете, под исполнителя. Путь, вот, допустим, у тебя преуспевающая компания, преуспевающая, да, ты 8 лет на рынке, да, и у тебя там проектов реализованы, а я компания, которая... Тупо собирает деньги, за откаты делаю государству, допустим, да, да. зато у меня отвел, да, какие там цены иногда такие космические, а люди не могут бороться ну, за государственными ценами. Потому что, поверьте, сейчас такая схема, что ты выиграл тендер, провел, завтра у тебя СБУ, НАВУ, прокуратура, и имеют не только вас, как ваш.